рыба моей мечты! Вот заехали на святой источник набрать водички с собой. Красотища. Кстати, да, друзья, всем привет. Сегодня мы приехали на Тарлакан на рыбалочку. Ну, еще не доехали, но уже вот-вот на подъезде. Так что рыбалка будет чисто на налима в основном. Может, на щучку тоже посидим. Вот, друзья, решили сразу заехать, дровишек напилить. Погнали! Друзья, ну вот мы и добрались до места, так что будем выставляться. Давай, туда-сюда, туда-сюда, туда-сюда. Что? Первая проверка. Выставку не стал снимать, потому что времени очень мало было. Сейчас будем смотреть, что тут сидит. Малеха переделал на лимнице. Сделал по 2 крючка, а не по 4, как было. Ну вот он. Не крупный. Грамм 400-500. Ну, все равно, хоть есть. Хоть что-то радует. Ну, друзья, что-то вроде опять попалось. Сейчас посмотрим, что там. О! Ну, это уже хороший. Уже килушечка есть. Это мне нравится, друзья. Ну что, ребят, будем посмотреть, что у нас там сидит. Что-то сидит, но не крупный. Это точно, я уверен. Легко идет. Ну да. Червячок грамм 300. Ну-ка. Сильно заглотил? Не? Да, вон, друзья. Он даже, сами посмотрите, глотает. До жопы, блин. Ладно. Будем вытаскивать. А на стук сволочь не хочет. Говорит, не хочу. О, даже 2. Вот. Ну, мелкий. Друзья, один вообще мелкий. 1 грамм 300-400. 1 грамм 200. Вообще печалька. Где крупный? В тот раз крупный хоть был, блин. Ну-ка. Да и заглатывают до жопы, блин. И не отпустить. Ладно. Что у нас на этой налимнице сидит? Мелочь опять пузатая или более-менее. Ну, грамм 700, хотя по 700. Уже хоть что-то. Ладно. Будем отживлять. Иди сюда. Родной, иди. Будем смотреть на тебя, какой ты там. Ну, вот это что, ничего такой. Грамм 800-900. Ладно, ребят. Будем отживлять его. Ну вот сейчас вытащу как раз обзорчик на лимнице покажу, который сейчас сделал. Оба-на, сошел, прикиньте, ребят.
Хороший сидел. Вот она. Вот гаечка. Вот гаечка. И вот гаечка. Решил по 2 сделать. Так что вот так, ребят. Давай, иди сюда. Кто ты там? Ну, о. Более-менее такой. Килушка уже есть. Хорошенький. Утро настало. Ночью ни одного налима на стук. Даже подхода не было. Вот сейчас будем сниматься и валить домой, потому что что-то налим вообще никак толком не шел. Весь кровил. Хоть по погоде смотрели, давление было отличное. Хрен его знает, как оно, что оно. Вот. Никитос сейчас луночку пробил. Сейчас будем проволокой доставать. Мотобур вчера у меня, короче, сломался. Или поршня заклинило. Давай разваливаться изнутри, металлические запчасти выпадают. В итоге заклинил. Так что вот так. Бурили ручным на 130. Они промерзли. Ну вот, друзья, сейчас гречечку покушаем с тушеночкой. И пойдем вон туда, вон, собирать все налимницы. Да, Никитос? Ну. Сегодня я с Никитой. Так что вот так. Ветрище вообще прям, ну такой морозецкий на улице прям. Вроде не холодно, но очень даже холодно. Оно как-то так. Давай, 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 тащи, посмотрим. Тихо, аккуратненько, аккуратненько. О, хвостик показал, это херо. А, нет, или морда, или хвостик. Что-то. Он и туда не заходит. И вот это, блин, лень-матушка называется. Короче, он просто отцепился и застрял в лунке. Ну, вон как вытащили, за хвост его подцепили. И все, и выдернули. Ну, такой грамм 400. Считай, поймал на удочку. Вон она, удочка. За хвост. Ну вот он, ребят. Хорошенький. Килушечка точно есть. Может, побаляй. Нормальный такой. Лунки, кстати, на 200 вообще замерзли. Мы их просто чистили, не засыпали. До этого были, получается, в улово заходили. Там намного меньше промерзало, не так, как сейчас. Блин, мало видишь. Аккуратненько через шугу пробивай. Оп, оп, оп. Опять дуплет. На мысочке есть чудо-жопы. О. Ну, 1 грамм 700, другой грамм 200-300. Так что... И по 2 все. Вот 3 налимницы, по 2 крючка. Значит, вот тут он и гулял. Ладно, друзья. Друзья, ну вот, все, рыбалочка подошла к концу. Мы вот решили за водичкой святой заехать, набрать с собой домой. Ну а так, как сказать, только на налимнице был результат, на стук не было. Ну, мы встретили местного, он нам подсказал очень много фишек, так что я в следующий раз в феврале поеду, и я поделюсь с вами этими фишками, если они будут рабочие. Так что, ладно, друзья, всем пока, подписываемся, ставим лайки, ставим уведомления. И удачи вам на рыбалке, увидимся, друзья.